У виконкомі реорганізація, остання сесія міськради розглянула питання про припинення діяльності комунального підприємства управління капітального будівництва. Ця організація була на господарчому розрахунку. Укс до певного часу жив на зароблені кошти, а потім потрапив у скрутне становище. Замість нього створюється управління житлово-комунального господарства з розширеними повноваженнями, яке буде фінансуватись з міського бюджету. Предлагається передати ЖЕО поміщення, в якому находяна Укс. Находиться ще. Укс. на баланс. Несмотря на большие финансовые деления прошлого года, управление капитального строительства весь год, почти, почти весь год, работало на трехдневке. В данном году финансовые потоки будут меньше несколько, чем в прошлом году. Я еще раз повторяю, я уже это докладывал вам. Я был лично на собрании трудового коллектива, Вислухав кожного роботника. В принципі, єдинодушне їх було мені прикратити деятельность даного предприятия. У зв'язку з тим, що ну, над людьми теж здійснитися не можна, і на трині держати теж не можна. директор ліквідованого уксу Микола Нестеренко пояснив депутатам, чому управління ліквідується та що воно зробило за п'ять років своєї діяльності. Этот вопрос он э, назрел ну наверное уже года три назад в связи с тем, что предприятие управления капитального строительства создавалось в 2004 году путем реорганизации с ОКСа управления капитального строительства под программы реализации радиационной и социальной защиты и плюс программы капитального строительства, которые выполняются за бюджетные средства местного это самое и областного, то есть на управление возлагались функции за Проказчика. Управление работало на хозрасчете, то есть э, все средства, которые мы осуществляли за счет технического надзора, мы могли, э, как говорят, ну, на содержание, на развитие, на заработную плату. В связи с тем, что после 2008 года, 2008 года, э, Начались все-таки довольно-таки большие перебои с снабжением, то есть с финансированием, увеличением заработной, минимальной заработной платы, удорожанием коммунальных услуг. Для того, чтобы не создавать задолженности по зарплате, по коммунальным услугам, предприятие практически работало на трехдневке. Люди это с пониманием относились, видели, эту, что какая ситуация везде. Мы работали. Но, как говорят, все мы люди, все мы, у каждого есть свои проблемы. И вот в конце года уже возник вопрос, и люди подошли ко мне, и говорят, Николай Васильевич, мы каждый из нас будет искать работу, потому что те заработная плата, те условия работы, они нас просто не устраивают. Вот. В связи с этим и было проведено рабочее собрание, куда был приглашен первый заместитель городского главы Олег Федорович. Он выслушал все эти пожелания и было обращение к городскому главе. Мы написали, направили копию протокола о принятии решения о дальнейшей судьбе данного предприятия, которое я возглавлял. Значит, на сегодняшний момент оно выносится это решение. и и я думаю, ну, мое мнение, как бы оно ни было, значит, новая программа, новое управление, и действительно, его, может быть, без бюджетники, они не так будут зависимы от того хозрасчета, вот, что есть деньги и нету, они будут получать, и это позволит, по крайней мере, больше уделять внимание тем текущим вопросам по реализации тех программ и тех задач, которые будут возлагаться на это управление. В разделе газоснабжения, значит, были построены и сданы в эксплуатацию газопроводы не давление за средства населения 14,5 километров на сумму 841,4 тысячи гривен. Подводящие газопроводы среднее давление, это бюджетные средства 14,8 километра это сумма 3 миллиона 315,8 тысяч гривен. Был переведен жилой дом по Казакова 5, выполненный проектной группой управления капитального строительства и переведен жилой дом по Казакова 5, где были проблемы с отоплением, выполнены проекты и переведен дом на автономное отопление. Готовы к реализации три рабочих проекта по, по среднему давлению. Это газофикация улицы Донбассовская, Потапова-Мостовая, почтовая Тапова и улица Почтовая, это самое совхоз Савро. Это там эта ветка позволит городу иметь вторую резервную линию газопровода среднего давления. То есть в случае каких-то непредвиденных обстоятельств город будет не будет, как говорят, не останется без газа. По освещению была освещена практически на 80 процентов веселая Ивановка, совхоз номер один были проведены освещение. Всего 14, 14, проектов было реализовано, и то есть улицы получили освещение наших отдаленных районов. На сегодняшний момент тоже еще есть выполненные проекты, которые в этом году можно будет реализовать. Тоже выполнены работы, введен в эксплуатацию полигон твердых бытовых отходов, который строился с 2003 года, вернее проект 2004 года, и в 2011 году мы его сдали, и он на сегодняшний момент эксплуатируется. По программе радиационной программе были выполнены работы на 6 гектарах. Это вывезено, загрязнено, сделано, то есть реабилитация за территории. Это тут же в районе 5-й школы, по улице Бауна и так далее. Ну, то есть те места, где было массовое скопление народа, эта загрязненная территория была приведена в соответствии требованиям норм. Проведены за эти годы противорадоновые мероприятия в детских садах и школах. Выполнена на сумму 813 тысяч в дошкольных учреждениях и на 1 миллион 510 тысяч в школах. Те работы, которые ставились городским руководством города, городским советом, управление капитального строительство выполняло. За эти годы, я могу сказать, что за 7 лет были сэкономлены где-то в пределах 700 тысяч бюджетных Средств, которые остались, то есть не потому, что не розуміють, а просто действительно дійсно були скономлені, тому що правильно технический надзор. Депутати активно обговорювали реорганізацію структури, висловлювали пропозиції, радили, як зробити краще. Ми говоримо, що вони не безпечат себе об'ємом. Я хочу понять, яким об'єм у нас. будет отдан кому-то. Не коммунальному предприятию, а кому-то. Вот и все. Ну хорошо. Потому что, потому что коммунальное предприятие работает по полной программе бухгалтерского учета, да? платит налоги и так далее. А частник, естественно, если будет частник, частник совсем будут другие отношения с нашим бюджетом. Мы ему оказываем финансовую сейчас поддержку. Они уже не могут выплачивать зарплату. У них появилась задолженность по зарплате и задолженность в пенсионный фонд. Что будем это дальше продолжать? Теперь дальше скажу. На одном э, технадзоре или как оно там правильно называется прожить нельзя. Это совершенно. Они жили э, в основном э, на э, проектах. У них была проектная группа лицензированная там были. Да. Сейчас ее просто нет. Ну люди состарились, ушли. В общем не сохранили они эту группу. А на, вот на технадзоре это это копейки. Они на нем прожили. Ну посчитаем, ну не считали. У нас объем в этом году строительно монтажных работ меньше, чем в прошлом, меньше в прошлом. Так а он в этом в прошлом году не смог выжить, ну, о чем тут говорить? Посчитаем, давайте. Ну то есть я не считаю это принципиальным. Этих денег совершенно недостаточно, чтобы существовало коммунальное предприятие. В 2004 году, когда создавалось управление жилищно-коммунального хозяйства как коммунальное предприятие. Создавали его для того, чтобы действительно реализовать те финансовые вопросы, когда возникли после принятия очередной, очередной редакции программы социальной радиационной защиты населения города. То есть, когда резко увеличилось финансирование капитальных выдатков, и требовалась структура уже не при исполкоме, в составе трех человек, которые были, а как самостоятельная структура. И практически я, в общем-то, благодарен Николаю Васильевичу за то, что он сумел создать коллектив, который был работоспособным и решал все эти задачи, которые стояли перед коллективом. Теперь же я хочу сказать вот по сути сегодняшнего дня. Я напомню, что в конце ноября, по-моему, прошлого года, когда мы создавали управление жилищно-коммунального хозяйства и утверждали структуру, вопрос на повестке дня о ликвидации коммунальное предприятие УКС не стоял, как вы помните. И в рамках того времени, когда слушали мы этот вопрос, ну, лично мной воспринимался этот вопрос, ну, как, ну, само собой разумеющийся, в силу определенных финансовых трудностей у УКС, часть вопросов, вопросов заказчика будет возглавлять, перебирать на себя управление жилищно-коммунального хозяйства. Но сейчас, когда резко стал вопрос о ликвидации управления капитального строительства, в общем-то, я ставлю под сомнение вот именно такое понимание задач, стоящих перед управлением жилищно-коммунального хозяйства. Я бы этот вопрос рассматривал в комплексе, то есть как два вопроса параллельных. Ну, во-первых, я задавал вопрос, Олег Федорович, и не услышал на него ответ, какие же финансовые аспекты того, что мы ликвидируем предприятия. Ну, на мой взгляд, я не знаю, я не присутствовал на балансовой комиссии, к сожалению, не знаком с материалами по УКСУ, но в данном случае должны быть, скажем так, это Основанием не может являться собрание трудового коллектива, поскольку трудовой коллектив является работником предприятия, которым, которым он не является собственником. Собственником является, являемся мы с вами, громада Миста и Мискарада. Не может трудовой коллектив приказывать собственнику принимать какие-то решения. Он может рекомендовать. Да, брать во внимание рекомендации трудового коллектива, наверное, надо. Я сейчас не оспариваю необходимость ликвидации. Если приняли такое решение, ну, возможно, оно, оно и, как говорится, своевременно. Но я обращаю внимание еще раз. У нас при создании управления жилищно-коммунального хозяйства там нету ни одного специалиста-строителя. Вот я вот э, обратил внимание, не знаю, обратили вы внимание, Николай Васильевич тут несколько минут выкладывал, выдавал, как говорится, на гора все те работы, которые были сделаны трудовым коллективом, его трудовым коллективом за это время. Так вот, можете мне поверить, как специалисту, который проработал, прокурировал этот вопрос и жилищно-коммунального хозяйства, и капитального строительства 8 лет. Управление жилищно-коммунального хозяйства в том виде, в котором оно сейчас создано, структура его, оно не работоспособно в вопросах капитального строительства. Не может один главный инженер и сметчик, который будет сметчиком и по вопросам капитального строительства и жилищно-коммунального хозяйства, откурировать эти вопросы. Мы перед этим слушали асфальт. Это то же самое. У Николая Васильевича было четыре специалиста, которые э, курировали подрядчиков, проводили оперативки, он лично проводил оперативки по вопросам строительства. Это громаднейший вопрос, громаднейший вопрос. На этот год нам запланированы из программы радиационной и социальной защиты 13 миллионов, из них больше 8 миллионов вопросы капитального характера. Кто будет курировать эти вопросы? Как может главный инженер? Причем я обращаю внимание, главный инженер управления жилищно-коммунального хозяйства должен быть разбираться как в вопросах жилищно-коммунального хозяйства, так в вопросах строительства, в том числе и в вопросах намена землевпорядкувания. Я обращаю внимание, что управление берет на себя еще и эти функции. Не все, наверное, вы знаете. В 2004 году я и с Евгением Анатольевичем Ивановым, который был начальником отдела жилищно-коммунального хозяйства, мы подготовили полный комплект документов по созданию управления жилищно-коммунального хозяйства. Но ну, этот вопрос был заблокирован в силу определенных меркантильных интересов некоторых руководителей. Но факт в том, что наше управление в 2004 году состояло из 11 человек. И только вопросы жилищно-коммунального хозяйства и фонда коммунальной собственности. Сейчас Кроме вопросов фонда коммунальной собственности, жилищно-коммунального хозяйства, за еще вешаются и вопросы УКСа, поэтому мне просто ну, жаль коллег, которыми этим вопросом и будут заниматься. Не просто жаль, потому что жаль, а я бы не хотел, чтобы направление было, ну скажем, ущербным и загубленным. Ближе на ближайшей же сессии вернемся к вопросу о структуре э, ж, управления жилищно-коммунального хозяйства ведем туда как минимум два специалиста. Я понимаю, что утвержден фонд оплаты труда, что это надо как-то там перераспределять, что минимальная зарплата, на которую не хотят, не хотят идти специалисты-строители, но... Э, не реализовать, мы же в первую очередь, конечно, исполком, как основной управляющий орган в городе, будет нести ответственность за неосвоение тех 8 миллионов капитальных средств. И мне бы этого не хотелось, чтобы мы получили отрицательный эффект от неосвоения этих средств. И не виной будет управление жилищно-коммунальным хозяйством, а просто отсутствие физических возможностей. Поэтому я прошу протокольно или в проект решения, или протокольно внести вопрос об изменении структуры. Вернуться к вопросу структуры управления жилищно-коммунального хозяйства с введением как минимум двух специалистов строителей. Спасибо. Было у нас управление капитального строительства. Мы его определенное время тому назад создавали, считали нужным. Мы имеем такое право создавать, ликвидировать и так далее. Значит, но эта организация была возрасчетной. Я сейчас не буду уточнять, какой у него был там бюджет годовой. Значит, но она была возрасчетной организацией. Сейчас мы ее ликвидируем и берем ее на наш да, городской бюджет и так дотационный, дотационный, потому как знаете, сколько мы своих собственных доходов имеем. Поэтому встает вопрос, мы не имеем таких доходов, а берем, садим людей на бюджет. Находясь на хозрасчете, они вынуждены были крутиться, вертеться, чтобы заработать себе на зарплату. Не заработали, пошли на трехдневку. Ну как, Анатолий Влавенчин говорит, да плохо работали раз не могли себе заработать. Так правильно ли мы делаем, ликвидировав бюджетную организацию, э, извините, хозрасчетную организацию, и сделав ее бюджетной? Вот посмотрите, я... Э, вот создаем мы э, управление э, жилищно-коммунального хозяйства, в том числе и туда присоединяем. 12 человек утвердили штаты. Сколько там будет примерно заработная плата средняя? Ну я беру 2000. Умножаем 12 на 2 э, и на 12 месяцев. Ну 300 тысяч получается, но я не думаю, что там будет зарплата э, средняя 2000. Там будет выше. миллиона, грубо денег мы с нашего бюджета заберем. Это с ремонта наших крыш, с ремонта с освещения наших улиц, с ремонта дорог мы оттуда заберем и будем э, платить, ну, не всем 100%. Понятно, там э, есть те люди, которые э, будут частично заниматься теми вопросами, которыми не сейчас занимаются. Правильно ли мы делаем, уважаемые депутаты? Давайте, Анатолий Владимирович. Я понимаю, что да, люди не могут заработать, ушли специалисты и так далее. Но бюджет-то наш позволяет это сделать или не позволяет? Все позволяет. Вы же расчеты видели. Все, бюджет сверстан. Позволяет. Вы же понимаете, оно назрело. Вы думаете, мне не жалко. Жалко. Но если уже у него начинается задолженность по зарплате, задолженность пенсионному фонду, это же ему уже кандалы светят, вы же это понимаете или нет? Вы хоть и послушайте и директора этого коммунального предприятия. А то, что вы сомневаетесь, что мы справимся, ну, ваше право сомневаться, но я вас уверяю, справимся. Местный бюджет, в том числе, потеряет на этих заказах и значит, ä, <клухи> приобретет частный. Все, все сверстано, бюджет позволяет... Мы справимся, я уверен, люди там будут подобраны, основная масса уже специалистов высоких, и еще ведем переговоры, и строители будут хорошие, и есть такое, что и бывшие работники вернутся, есть мы ввели разор, есть Середа, хороший специалист. То есть мы занимаемся, мы не ждем, что оно там кто-то сам придет. Будуть там хороші спеціалісти. А яке конкретно рішення прийнято? Читайте у газеті міськради. Там повинно бути опубліковане і призвище керівника, який буде призначений керувати новим управлінням.